Представники благодійного фонду на зустріч життю і організатори флешмобу екологічного, який повинен змусити нас всіх замислитися над важливими питаннями, знаходяться на знімальному майданчику нашої програми. Владислав Смірнов і Данило Чулой. Це люди, які будуть організовувати і проводити щось, що має. Змусити нас дійсно змінити своє життя і якимось чином бути більш уважними до того, що відбувається навколо доброго вам ранку. Здравствуйте. Дані, ну буде перше запитання власне до вас. Хорошо. В чому особливість флешмобу? Я екологічний флешмоб в торгівельному центрі, де ви це збираєтесь угу. проводити. Це ну на мою думку, принаймні дивно. Uh, смотрите, Это... всемірна акція, вона називається «Подними бутилку, і вона вже проходила в многих странах. других, и это было в таких городах, как Монреаль, Мюнхен, Вашингтон. Поэтому эта реакция очень работает. Uh -huh. Это экологический флешмоб с маленьким элементом социального эксперимента. Вот, и чем, вы спросили, он уникален? Это тем, что он будет мотивировать людей не сорить и убирать за собой мусор. Uh -huh. Вот. А, підніми пляшку. Тобто десь спочатку на території торгівельного центру потрібно буде пляшки якимось чином розкидати чи а, як. Так, да, потрібно буде на знайти определённое место в торговом центре, которое больше проходимостью де, очень много людей проходят. А, положить бутылку недалеко от мусорной урны и просто наблюдать за тем, пока какой-нибудь человек просто возьмёт эту бутылку и выкинет в урну. И на момент, когда человек выкинет в эту бутылку, то начинается движение, все начинают аплодировать, его поздравлять, говорить ему слова благодарности, и так мы сделаем где-то вот три круга, после чего будет выступление музыкальной группы для всех тех, кто нас поддержал, а также будет подарок. А какой хадіте і узнаєте, і от я знала, що наших людей не можна змусити бути більш дбайливими до середовища без подарунків. Тому таке запитання виникає. Знають, що наші реалії, якщо є бутилка, пляшка десь валяється, я знаю, що її почнуть жбурляти. Просто вона кудись улетить. Насправді чи не думала такий варіант, що відбудеться і вже якді якісь інші оплески поставити? Ну там є заохочувальні оплески, ура, молодці! Ее там, там люлю, конечно, нет. И О, по голове, да, да, так, вот но мы планируем себя не раскрывать в плохом случае. Mm -hmm. Мы ан анализировали все опыты, опять же те, что За проходили да, по ту сторону океана и в западных странах. И мы все же думаем, что если ее, ну, будут бурзать, буду то мы ее обратно вернем и будем обратно ждать. Мы уверены, что в нашей, в нашем городе найдутся люди сознательные, готовые нам. Помочь, скажем так, да. Владислав, как долго будете ждать? Вы говорили про том, что проанализировали, власне досвід опыт закордонных партнеров, да, закордонных стран. Да, а, Наш, в нас, как это может И, какой там опыт? кто расскажет. Я могу вам рассказать. Опыт у них хороший. Это Кажда... <сум> Каждая акция была сделана хорошо, и люди находились. И в чем? Сразу? Э, нет, нет, не сразу, но находились. Это говорит о том, что все же есть хорошие люди, готовые поддерживать экологическое состояние городов и стран. Угу. В Украине такого еще не было опыта, поэтому я вам с гордостью заявляю, что в этом плане Запорожье это первый город Украины. Угу. Вот. На сколько долго будут ждать? Ми будемо готові ждать на протяжні цього дня, поки хоч хтось не відкликнеться на нашу акцію. Взагалі, наскільки організатори такого екологічного флешмобу самі стежать за тим, щоб було чисто. От зізнайтеся, пляшки піднімаєте, пластикові, не пластикові, викидаєте у смітник? Так. Да й ну, да по можливості самі ми можливість провести якийсь суботник в місті. Uh -huh. uh, для этого мы хотим организовать акцию в городе Запорожье uh, под названием «Экоселфи». Uh, она направлена на то, чтобы привлечь жителей нашего города к проблеме экологии, о том, что просто куда ни посмотри в нашем городе, на улицах, во дворах, кругом лежит мусор, пластиковые бутылки, uh, различные фантики, которые людям просто лень донести до мусорки. Uh, с этой целью мы хотим провести акцию uh, для того, чтобы люди более могли привлечь внимание, внимание, придать внимание Проблемы. к экологии. А, то есть люди должны будут а, сначала найти замусоренную территорию, а, сделать всем уже известные селфи. А, Потім прибрати цю да, територію, цю територію і, поверед... і вже і з одного жаркуса зробити селфі вже на убраній території по можливості, ще з пакетом обраного мусора. Наскільки це реально? От все дійсно влаштувати, провести екологічний флешмоб? Потім ще з от унікальний селфі-суботник влаштувати. Наскільки радо будуть українці і запоріжці в даному випадку відгукуватися на подібні пропозиції? Всі ми хочемо жити в чистому місті і в чистій країні. Поэтому я добавлю к словам Владислава, мы хотим вывести акцию Экоселфи на всеукраинский уровень, и нас уже поддерживают много организаций. А по поводу флешмоба скажу, что мы уверены, что это будет классно. Нас уже тоже поддержало очень много ребят. Нас уже примерно 200 человек. Если mm -hmm. можно, то я назову главных партнеров, кто нам помогает. Ну, если они благодейные организации и громадские организации. Uh, их много. Мы попытались собрать, и у нас вышло самое классное движение экологическое в городе. Поэтому наши партнеры это школа «Эйдос», uh -huh. это эко... экологическое движение «Образ», «Оберег», далее «Бривавто», «Колумб Вочес», «ТРЦ Аврора», собственно. Там, где будет все отбываться. Да, они uh, очень… приятные люди я вам скажу, вообще <laughs> да, не дали, предоставили нам потом э, общественная організація Небо без границ и отдельные жителі нашого міста. Особливо цікаво окремих жителів як знаходили? вони самі знаходяться якимось чином, ті хто хоче підтримати. Чи доводиться стукати в усі двері, розказувати, пояснювати, що це важливо. Ми хотіли знайти друзів, поэтому ми не робили спеціальних там назовіх «Ми». разместили в соцсетях, так как это одна из самых главных сейчас, вот, как вы сказали, ресурсов mm -hmm. в мире. Мы размещали записи, что мы всех приглашаем, что это классно, и давайте, ну там, с лозунгами, давайте жить в чистом городе. И очень многие, и это очень классно, нас поддержали и написали нам, и теперь они с нами в нашем экологическом движении. Mm -hmm. Uh, он будет проходить 16 апреля в субботу, что очень удобно для всех, потому что это выходной uh, время проведения X. Чтобы не выдавать всех тайн флешмоба, мы приглашаем всех принять участие. Это очень благородное дело, поэтому если вы заинтересовались, можете нам написать Челой Данил, вот, и мы скажем вам и эту тайну. Тобто, а я все одно пропоную не розказувати всім, не розказувати, де буде смітник, ну де буде в який поряд яким буде лежати пляшечка, і не розказувати час. Тоді можливо, хоча б якийсь Цікаліше там закуточок буде, буде прибраний, всі будуть ходити поблизу всіх смітників викидувати пляшки. Хлопці, дякуємо за те, що завітали, і за ну, чудову ідею. будемо сподіватися, дійсно, що вона буде вдалою, і що знайдуться люди, які. которые будут выкидывать сметя, власне, в сметник. Усього найкращого вам бажаємо, з вами прощаемся. прощаємося.